Привет! Вы на канале Чай Кофе. Мы для вас сняли небольшой влог. Смотрите, вот мы нашли вот такое место. Тут вид, конечно, очень красивый. Это наш новый герой на нашем канале. Но мы сейчас хотим развести небольшой огонек. Тут можно искупнуться. Дай одну. Костюм. Мне показал это место друг Ваня. Вот. И они, короче, еще нашли тропинку вот в этот лес. Они ее, конечно, притоптали. Никто не стоит. Ну, то, что здесь мне нравится, это очень красивый вид. Это просто не передать словами. Ну, вот туда, главное, не смотрите, там грязь. Очень красиво. Тем временем наш костер горит. Вот такие вот дела. Тут еще здесь специальные лесенки есть, чтобы, если что, подняться было легко. Вот, вам видно, наверное. Сейчас я пойду попробую. Очень красиво. Вон, он зарывает проход. Сейчас бы спуститься. Джунгли. Тут все было полностью крапива была с тебя ростом.
Вау. Просто бомбезно. Это было гнездо. Это похоже на типа фильмы ужасов. Гнездо где? Короче, пошли пока сюда. Стой. Короче, тут должен будет быть потом наш шалаш. Вон там лежат тарелки, смотри. Ну, типа, если мы заходим. Ну да. И там, короче, спрятаны спички. Это на запас. Не знаю, видно ли вам? Смотри, иди сюда. Потом вот на них будут висеть листья, чтобы закрывало тут все. А сверху тоже будет, мы закинем туда эти. Типа тарелки. Нет, мы закинем туда листья, ну, палки с листьями. Короче, будет все прикольно. Не, ну тут очень красиво. Еще так деревья растут как-то непонятненько. Угу. Еще выгребаем йогурт, конечно, красиво, да? Ну, так всегда, в принципе, делают. Очень красивенько. Давай. Здорово. Тут надо побывать. Словами, конечно, не очень передаваемые ощущения. Ну ладно, вот такой у нас получился влог.